При восприятии схваток как болезненных ощущений необходимо прибегнуть к медикаментозной анальгезии. Раскрытие маточного зева на 4-8 см нередко сопровождается ослаблением функциональной активности коры головного мозга, что приводит к болезненным схваткам и может рассматриваться как показание к медикаментозной анальгезии. Учитывая, что в родах проводится психопрофилактика, а также вводятся не только анальгетики, но и анестетики, спазмолитики, седативные и антигистаминные средства, правильнее считать, что проводится не просто обезболивание, а анестезиологическое пособие. Используемые при этом медикаменты и способы анальгезии должны снижать боль, не оказывая неблагоприятного действия на роженицу и плод и не подавляя родовую деятельность. Вопрос о методе анестезиологического пособия всегда решается индивидуально. Вот, например, в первом периоде родов находится повторно родящая женщина. Роды протекают нормально, и вначале она применяет приемы психопрофилактики. Но вот схватки становятся чаще, болевые ощущения сильнее. Однако лишь после выяснения состояния родовых путей можно начать медикаментозное обезболивание. Шейка сглажена. Открытие маточного зева 4 см. Имеются условия для начала анальгезии. Здесь целесообразно применить наиболее распространенный метод сочетания анальгетика с антигистаминным препаратом. Например, можно воспользоваться промедолом и пипальфеном. Промедол – синтетический анальгетик с выраженным седативным и спазмолитическим действием. Применяется по 20-30 мг. Пипальфен – активный антигистаминный препарат, обладающий седативным эффектом и потенцирующий действие анальгетиков. Применяется по 50 мг в одном шприце с промедолом. Смесь вводится не позднее, чем за 2 часа до родоразрешения, чтобы избежать возможной дыхательной депрессии у новорожденного. Схватки становятся почти безболезненными. Роды не оставили у женщины тягостного впечатления.